Фантастический по своим масштабам водопад Waterwall. Одна из самых необычных и зрелищных достопримечательностей Хьюстона находится в парке водопадов. Этот водопад представляет собой целое масштабное здание, стены которого условно построены из сплошного массива падающей воды. Визуально фонтан представляет собой подкову, высота которой 20 метров. Вогнутую сторону подковы фонтана постоянно покрывают 4300 квадратных метров воды. Ежеминутно с 20-метровой высоты падает и разбивается на искрящиеся брызги 41 000 литров воды. Адрес этого места в описании к видео.